Итак, приглашается в ринге лучший бэби пород. А кто мы? Щенки. Мы щенки. Щенки, это бэби. А это что, это надо? Бэбики, это вы щенки. А это зайчик. Уже устал ходить бедный. Ой-ой-ой. Четвертое место — среднеазиатская овчарка. Третье место — цверть-пинчер. Второе место — Акита. И первое место — тибетский мастиф. Поздравляем, поздравляем победителей! Готовимся к бест-ин-шоу класса щенков.